как облака летят ко мне, как тяжкий похоронный стон воспоминания о войне. Как там, на выжженной земле, я видел сон, я видел сон. Вот церковь старая видна, морозный воздух серебром. Вот дом наш, мама у окна, прикрыта шалью седина, и льется колокольный звон. И галки с голых тополей слетают шумно в разнобой, и скоро снег сойдет с полей. Вот только ты преодолей последний и смертельный бой. И у родных твоих окон сирень, как прежде, зацветет, и уж никто, подняв ладонь, не бросит хриплое огонь. И боль когда-нибудь пройдет, и можно будет отдохнуть у речки тихо-голубой, и лодку старую толкнуть, и плыть куда-нибудь. Но только завтра будет бой, и рвется к будущему нить, и снова раненых несут, и снова мертвых хоронить. Но память все должна хранить, ведь будет, будет Божий суд.